Так, горячие это горячие это... сани. Лавика. И сани, в общем, да. И, кстати, мы приходим сейчас к новостям. Давайте вспоминать, Индикатор что мы занятости будем офисных противников. Вот же, когда они заняты, как это отзначить? Картиночки из еды. Настоящий. Сколько нужно работать ради радой успеха в любой А еще, как легко у нас всегда побеждать, если вы внимательно слушаете наши эфиры, мы просто напомним, что в этой студии мы раздаем подарочки, если вы отвечаете на вопрос. Так, вы запомните, будь ласка, наступное имя и призвище. Ще деякий малькольм Гладуал довів, що не можна народитися геніям. Для цього потрібно працювати. На жаль, але це правда життя. Нарутіться, учиться, працювати і адавати цьому времени три часа своєї жизни. Вот. взяла і все розкрила. Одразу усю таємницю. Насправді він досліджував дуже багато особистості, таловину і при цьому компанії. Він дослідив, наприклад, Моцарта, The Beatles Біла Гейтса та Ілона Маска. Усіх досліджував в результаті побачив, що ніхто не народив. вся гением, и шли до своего успеха. Парень э, создал некое истинное правило, которое э, называется правило 10 тысяч часов. То есть, чем побуждает человека э, заниматься любимым делом, в котором он хочет быть профессионалом, ровно 3 часа в день, ежедневно, если посчитать все это вместе, и получается 10 тысяч часов, за которые, говорят, что ну, где-то через 10 лет, действительно, ты чуть-чуть близишься к гениальным э, моментам своего разума. Тем часом, 90 стартап за крок до фіналу. Подаруй крутим проектам шанс отримати стартовий капітал від кафе 3 в одному. детали на IDX Нескафе.com.ua И дальше мы поговорим с вами о вкусностях, которые делаются для иллюстрации художественных произведений красоты. Я говорю сейчас о британском фотографе-иллюстраторе по имени Карл Уорнер. Он же, собственно, и основатель жанра Foodscapes. И поражает он своими картинами. И он делает их полностью из еды. То, что Значит... вы можете это как раз в перспективе, такие картины, которые сделаны из батонов, из брокколи, горы как раз хлеба, хмарочосы из кабачков. А -а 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 -а. Он, парень, проводит слишком много времени. Конечно же, он планирует каждое изображение. И очень долго можно его видеть, наблюдать за продуктами как, в супермаркете. Говорят, что это, кстати, очень дивное и странное явление, когда фотограф, творческая это личность, заходит в супермаркет и долго смотрит на кабачок. Ну, люди ж не разумеют, что он фотограф. Он подходит, например, до яблока и дивится на него. А -ха -ха, ну, прекрасно. Свет и мой години. яблочко, скажи. <laughs> так, кстати, так, так. свет мой яблочко. Давай еще вспомним теперь про некий, не, некий момент индикатора занятости, А, справа в что если вы работаете в офисе, то этот гаджет, возможно, вам будет станет его у пригоде, у нагоди... І таке інше, тобто знаєш, деякі надягають навушники для того, щоб ізолювати себе від соціуму. У цьому часто дієш капітана. Ну так, то тобто не чіпайте мене. У мене тут важлива інформація. Роб, справа, робота справа, робота інше. Тобто, взагалі, дедлайни вбивають мене, і тут люди підходять одне тебе чіпляє. Також треба поставити спеціальну табличку, яка буде червоним кольором, відзначати, що все не підходить, бо током вб'є. <laughs> да, вот кстати. И разработчики предлагают три стандартных фразы. Wired in, on air или in the zone. А значит, будут оповещать о занятости человека, Але при цьому покупці зможуть якраз замовляти бажані таблички і при цьому тексти. І а, вкривати ними завдяки усіляким платформам. Це і iOS, і Android, і Windows, і так и інше. І а, все це через перемикач підставці також можна зробити. Сейчас табличка будет on air и в самый вот этот разгар событий. Пожалуйста, внимательно слушайте нас и сейчас будете отвечать на вопрос вопрос итак какой сегодня вопрос как называется жанр картин созданных из еды foodscapes Футпінтін или же футблоґін правильно авічать і подарки получається. То все забираєте червону чашку, запаскави і наші поздоровлення, вітання. Ну а зараз давайте будемо пригадувати з ким ми сьогодні спілкувалися, з ким ми надихалися на творчість і на стартапи. Отже, у нас була сьогодні засновниця проекту П'ЕНА. звати дівчина Наталка Петрик, і вона розповідала, яким чином розпочат... розпочати започаткувати свій бізнес пов'язаний з косметичними продуктами. Ми захотели совместить, чтобы это было очень качественно, mm -hmm. очень полезно, натурально и красиво. Ну вот пока у нас такой mm -hmm. ступор на шампунях. Mm -hmm. Вот. Я думаю, что это все-таки реально, но просто вот подобрать нужно правильный рецепт. А нереально, ну сложно сказать. Даже такого... Для не тебя ничего нереального? Нереального, наверное, не существует. Что такое стимпанк? Мы сегодня пытались разобраться с нашими звездными артистами. Давайте вспомним, что из этого вышло. Стимпанк, я знаю, что такое. Представитель э, панк-культуры. Живет в соседнем подъезде. У которого из ушей идет дым. Парк. Э, пар. что Стиви Вандер может приехать до Украины и с концертом. Я думаю, что это будет настоящий стимпанк. что мы его напоим, нагодуем и спать вкладем. Вау, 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 вау! Это все, что я хотел сказать сегодня. Вау, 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 Это еще мы скажем вам завтра, кстати. Очень О 14 годині, потім у 15, 16, 17 гостей будемо запрошувати завжди на ООН, так би мовити. На М1 подивимося багато кліпів, дізнаємося про новинки сучасних технологій і побачимо її. Незабутню красуню, співачку, модель, акторку. Пініло покруз? Лавік? Дем мені? мені! Ну все, обнімаємо, цілуємо вас до завтра.